Гремит, стучит, на пороге стоит, с чем идет, как отреагируете, ну и чем сердце успокоится. Что в период апреля? Гремит, стучит, смотрим. Многие вещи разрушатся. Время важных решений. Вам придется от чего-то отказаться, что-то отмести, убрать из своей жизни. Не сделайте, сделать за вас это судьба, Вселенная. То есть сильные перемены. Для кого-то может даже быть болезненными. Нужно к этому приготовиться. Гремит, стучит. Девятка пентаклей. Угу. Зона комфорта. Связана с вашей зоной комфорта. И четверка чаш. Вам нужно будет поменять свою зону комфорта. Вы слишком засиделись. Это уже как болото. Вы многое не хотите замечать и даже подмечать. Идут перемены, глобальные перемены в вашей жизни, в мире. И вот вам нужно обратить внимание вот на свою, скажем, на то место, где вы живете. Что там происходит. Вы слишком обленились, вы слишком чувствуете себя успокоенным, да, спокойным. Вот нужно быть все-таки бдительнее, потому что может быть такое, что приведет вас в депрессию. Но я уточню. Гремит, стучит. Да, ребята. То, что касается вашей стабильности, зоны комфорта, тут идут перемены глобальные. И поэтому, чтобы что-то не потерять, чего-то не лишиться и не остаться, скажем, в пятерке монет, нужно приготовиться к каким-то глобальным переменам. Гремит, стучит, на пороге стоит. На пороге стоит. Ну вот, дисгармония, нездоровые отношения, зависимости. Пятерка мечей, девятка жезлов. На пороге стоит, ребята, хаос, неразбериха. И нужно быть начеку. Нужно стоять со своими людьми на стороже. Может быть, скажем, такая борьба, война, которая затронет не только вас, но и ваше окружение, ваших близких. Притом борьба эта нечестная, поэтому нужно быть осторожным. Ну и, конечно же, все равно отстаивать свои границы, отстаивать свою территорию, держаться изо всех сил и не опускать руки. С чем идет? Чем идет? Знаете, а идет через людей, которые якобы вам будут признаваться в любви, в том, как они в вас нуждаются, как они вас уважают. Люди корыстные и неискренние. Идет, знаете, с чем идет? Проверяйте свое окружение, особенно людей новых, либо же с кем вот были когда-то прерваны отношения, и вот они сейчас возвращаются, а сейчас будут возвращаться именно из прошлого люди, но как бы с любятиной. Знаете, мило вам улыбаться, говорить, что вы самые лучшие, без вас никак. Нужно проверять. Вам будут закрывать глаза. Вам будут давить на чувство вины, на жалость, на долг, на чувства, опять же повторюсь. Многие этих людей любят до сих пор, уважительно к ним относятся, а люди идут к вам с мечом, с кинжалом. Так, как вы на это отреагируете? Как вы на это отреагируете? Если вы сделаете правильные выводы,
Если вы правильно примете решение, вот я говорю, вы будете как на перепутье. Почему вот эти глобальные перемены? Либо вы пойдете во тьму, либо вы пойдете в свет. Вера в себя, в свои силы, а также в божественную энергию поможет вам не свернуть с правильного пути. Если вы будете идти по светлому пути, то вы придете к победе, к десятке монет. Вы можете выиграть эту победу, притом, знаете, масштабно так. Не просто там что-то доказать или как-то поставить человека на место. Нет. Вы заслужите на долгие года, скажем, славу человека справедливого, милосердного, который не опустился на дно, который не опустился до уровня своих врагов. Так что вот как вы на это отреагируете? Все зависит от вас. Тут два выбора. Ну и чем сердце успокоится? Чем сердце успокоится? Сердце успокоится тем, что то, что было сокрыто, все обманы, все интриги, все заговоры, все тайное вскроется. Ваше сердце наконец успокоится вот там, где вы не могли найти правдивой информации, во что-то поверить, хотели что-то разъяснить. Все это откроется для вас. Вам станет ясно. Вот говорю, семерка мечей. Чем сердце успокоится? Ну, вы знаете, опять же повторюсь, вот те люди, которые вам причиняли неудобства, которые интриговали, обманывали, предавали, вы четко их всех сейчас увидите. И опять же говорю, все зависит от вашего ума, от вашего сердца, как вы с ними поступите. У некоторых даже может быть такое, что это и судебное разбирательство. Тут вам может помочь человек, связанный с законом. Для многих. Опять семерка мечей. И королева мечей. Понимаете, ваше сердце успокоится, когда вы будете четко понимать, кто перед вами и как с ними поступать. И как с ними поступать. И тут главное не переборщить. Вот так я бы сказала. Ну и как совет возьму вот такую колоду, называется колода «Мудрость грибов». Как совет для вас. Что же вам, как поступить, уже зная информацию на апрель. Прими изменения в отношениях. Обрати внимание на изменения в отношениях со временем. И близость, и расстояние естественны. Учись понимать их и отпускай привязанность к прошлому. Оставив место переменам, ты сможешь принять новые связи и возможности. Люди не меняются. И те, кто придет из прошлого, говоря, что они поменялись, нет. Люди могут подстроиться под обстоятельства, под какие-то, скажем, ситуации. Но когда они показали свое истинное лицо когда-то в прошлом, уж поверьте, змея может сбросить кожу, но она остается змеей. Вот такой расклад.